в нашей воскресной школе. У нас уже очередная выставка открывается, как-то стало это уже такой хорошей традицией. Конечно, всегда радостно видеть творческих людей, кто занимается живописью, творчеством. Всех вас приветствуем и благодарим, что вы приходите к нам, что вы делитесь этой радостью видеть мир, прекрасный мир Божий вашими глазами. И хочется пожелать всем вам, дорогие, творческих успехов, благословений во всех ваших трудах. И, конечно, рады и в дальнейшем, если вы будете участвовать и в наших других выставках, других каких-то мероприятиях церковных. Потому что мы тоже теперь живем в таком творчестве, постоянно проходя здесь на буднях мимо картин, вольно-невольно остановишься, уже какую-то новую деталь заметил, пробегал мимо. Это, конечно, прекрасно. Как я уже говорил в прошлый раз, да, что творчество, оно заложено Богом человека творить. Потому что Бог творец, и Он сотворил нас по образу и подобию. И поэтому любое творчество, которым занимается человек, пусть это будет в архитектуре, в живописи, в скульптуре, где-либо еще, да, это такое проявление этого Божьего таланта. Да, человек не может не писать, допустим, стихов, не может не рисовать картин. Да, это такая внутренняя потребность, необходимость какого-то выплеснуть это творчество. Поэтому я вам желаю этого благословения Божия и Божие присутствие в вашей жизни.